Оливер, добрый вечер. Оливер, как ты меня слышишь? Слышу вас хорошо. Добрый вечер, Оливер. Вот я немного успела рассказать о том, о чем идет речь в газете Independent в издании. Вот тебе удалось, выходит, одним из последних поговорить с Алексеем Мозговым. Я говорила о том, что это уже не первая попытка покушения на одного из лидеров луганских боевиков. Вот, скажем так, вот по твоим впечатлениям и то, что тебе удалось узнать в ходе разговора с ним, кого все-таки Алексей Мозговой называл своими врагами, если он вообще называл кого-то своими врагами? Я как раз вот задал ему вот этот вопрос. Угу. Он хотел, не хотел назвать конкретные имена, но я так понял, что он говорил образно про некоторые лица в Луганске, то есть в правительстве так называемой Луганской народной республики, да? мы знаем, что у них там были а, а, разногласия. А, мозговой обвинял а, руководство ЛНР в а, злоупотреблении гуманитарной а, помощи. А ЛНР, в свою очередь, а, обвиняли Мозгового в том, что он а, ну, скажем, сказал, сказали мне, что мне неадекватно, и видимо, что там просто не очень а, сложились отношения. А, то, что вот, он не подчинялся вот ЛНР, это сто процентов. А, у Элленера, как вы, мы знаем, там было а, несколько группировок и там несколько там а, неформальных лидеров а, ЛНР. То есть помимо а, официального Дмитрия Платницкого, еще до недавних времен были еще и, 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 и группа Бэтмен, а, был еще вот Казаки, uh -huh. и в виде Дромова еще вот Казицима. И все вот все эти там лица, которые как бы не очень подчинялись вот с руководством, они вот исчезли или уже находятся вне ЛНР. Единственное, которые осталось это дрюма но мне так объяснили что мы нашли вас вот с ним а, общие диалог а, уже перед Новым Годом. А, то есть а, мы сейчас посмотрим, как все, как все будет двигаться. Не то, что у нас головы сегодня полупыть, мне сказали его, а, его лид, там сказали, что это было а, уже примерно там 3-4 часа назад. А, и, собственно, могу сказать, что он а, очень появился, но он говорил, что там были конкретные Угрозой. И он был достаточно бодрый, сказал, ну да, вот хорошо, вот я даже приветствую такое, сказал мне вот уже напоследок, что вот ну мы ко всем сценариям уже готовы, но он сказал, не думает, все-таки что вот они пойдут на то, чтобы сделать из него герои. Ну вот кто-то, вот, который не очень в, друзья, вот, в друзьях с мозговой, решил все-таки там сделать из его героя. И э, надо сказать, что вот, значение мозгового не только важное внутри ЛНР, но у него очень, э, э, про него знает, э, очень многое в России. То есть у него э, видимость в России даже больше, чем у Плотницкого, скажем. Я вот хотела еще уточнить, я правильно поняла, что он сказал тебе в интервью, что поступали ему угрозы. Говорил ли он, с какой стороны эти угрозы были? Да, я спросил, с кого он сказал, что он не может сказать, потому что некорректно, и надо через все эти там, судебные системы, там известные там все это делать. Но, то есть а, угрозы поступали непосредственно от э, боевиков Луганские или извне вообще, то есть не, не с оккупированной территории? А, ну, во-первых, надо сказать, что вот именно связь а, между Луганском и, а, скажем, силы вне Луганска, вот они намного ближе, чем, допустим, силы там Донецкой. И просто они связи есть, короче. Он конкретно сказал мне, что у вас именно люди в Луганске. А вот он не стал, он, он назвал коррупционеры, а больше не стало. Ну и вот когда ты говоришь о том, что в Москве, в России в частности, известен Алексей Мозговой был, наверное, больше, чем даже господин Плотницкий. И я так понимаю, вот из того интервью, которое я успела просмотреть, вот то, которое, которое у тебя вышло в газете «Индепендент», он говорит угу. о том, что ну, он считает себя отрезанным да, от минских переговоров. То есть он рассчитывал на то, что он будет принимать в этом участие. Нет, не совсем не вы совсем, не, не так совсем так. правильно поняли. Он а, я и с ним говорил как раз про переговорный процесс, который был в Луганске год назад может для зрителей я просто напоминаю там в августе в апреле когда в донецке было намного mm -hmm. жестче намного тяжелее все-таки там был переговорный процесс между по который был тогда вот формальный лидер луганский сепаратистов и киевскими властями. вроде бы там было о чем-то о чем договорились но уже напоследок вот этот Типа, пришли к ногу. И мозговой в этот момент был э, выключен из этого процесса, но это был год назад. И очень многое там случилось э, с тех пор, это ну, длинная история, вот, скорее всего не для сегодня. Mm -hmm. э, но всегда был немножко там... Э, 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 из из Ноя немножко там он uh -huh. ни, никогда не был центральной фигурой в, в ЛНР это был естественно источник напряжения между Луганским и скажем Алчевским и он в последнее время базировался но зато тебе в интервью он сказал что он старается жить по совести и иногда это тяжело да, да. Ну, опять же, он говорил про то, что вот он встречался с коррупционерами, mm -hmm. и, ну, буквально его фраза была, что если мы будем жить по, по совести, что все у нас получится. Но ох, как сложно жить по совести. А, как мы знаем, там у мозгового а, этот человек. А, который э, любит поэзию, очень любит красиво, там очень, э, скажем, загадочный. Из всех из всех лидеров он самый загадочный, самый интересный, можно сказать, uh -huh. потому что не только жесток, он еще и любит литературу. И э, э, ну, в этом плане интересно. Но все-таки там человек своеобразный. И в отличие, допустим, от Матрюмов, не мог найти общий язык, и вот, скорее всего, из-за этого а, расплатился жизнью. А, естественно, в Луганской сейчас говорят о том, что вот, одна из версий в том, что дивизионные группы, скорее всего, украинская. Ну. Опять вот это может быть, но все-таки там надо сказать, что мозговой больше боялся своих, своих чем украинцев. Это уже понятно было с с этой серией я вот э, еще хотела уточнить, известно ли, говорили, вы, что, говорили ли вы с Алексеем Мозговым вот, во время вашей беседы, а э, в каком-то финансировании, потому что ну, вот, у нас, в частности, в МВС э, говорят о том, что Алексей Мозговой был известен контактами с Владимиром Жириновским, и якобы он ну, да. в свое время был спонсором вот как раз его форми формирования. Да, я про это говорил. Он так не дал однозначный ответ, надо сказать. Но я спросил именно про те события в, августе, в апреле, простите, пожалуйста. Когда он появился на площади перед СПУ, с, с новыми Мудерами и так далее. Я спросил: что тогда вот на почте все сказали, что это деньги были из, -за, из -за РФ, что вот он встречался с Жириновским и так далее. Он сказал, что он действительно встречался с Жириновским, что они оказывали организационную поддержку, типа там купили принтеры э, и стейплеры и так далее. Но это, конечно, не очень похоже на правду, потому что в этот момент, я думаю, что вряд ли, что первые э, объекты первой необходимости были принтеры и бумага, все-таки там организационным было а немножко другого характера. Ну вот, вот так, так мне ответил. Uh -huh. Ну и последний вопрос. Не могу у тебя не спросить. Твое мнение все-таки, по-твоему, вот, э... Гибель, убийство Алексея Мозгового, это все-таки разборки внутри так называемой Луганской народной республики, это, это действия со стороны главного разведывательного управления, как у нас озвучивают сейчас эту версию, или все-таки это вообще украинские диверсанты, вот все-таки какая тебе из этих версий кажется более правдоподобной? А, но вот из первых двух, а, можно сказать, что порой даже сложнее как это различить, потому что mm -hmm. мы знаем, что а, а есть связи, а, есть взаимодействие и так далее, и тому mm -hmm. прочее. Особенно в Луганске. А, насчет третьего я не знаю. Мне кажется, что первые два варианта более вероятны в данном моменте, потому что, опять же, Мозговой, видимо, боялся своих, а но больше Украинских. Это было понятно из интервью. Я поняла. Спасибо огромное. Оливер Керол, британский журналист, один, одним из последних, и так, так вышло, поговорив с Олексеем Мозговым.